Вкусного всем! Сегодня вкусное – это говядина с черным перцем, блюдо голландской кухни Китая. Старинная закуска всего за 10 минут, ну плюс еще какое-то время на подготовку. Очень вкусно, колоритно и не требует много труда. Хотя потребуют продукты, которые не продаются в обычном астрономе, но часто встречаются в китайских магазинчиках и в интернете. О них и их замене более детально в процессе приготовления, а пока познакомимся с их наименованиями. Основа, конечно же, говядина, без прожилок и пленки, помягче, жарить будем минуты. Лук, лучше шалотно, подойдет обычный. Сладкий перец, по цветасти, острый перец, чеснок и корень имбиря, китайскую кухню готовим все-таки. Зеленый лук и семена кунжута, для украшения. Масло растительное, предпочтительно арахисовое или кунжутное, но можно любое но опять же без особого вкуса запаха, иначе будет не по-китайски. Для маринада соевый соус и шаосинское вино. Для основного соуса соус хайсин, кетчуп, снова тот же набор из соевого соуса и шаосинского кулинарного рисового вина, устричный соус и немного растительного масла. И да, конечно, черный перец, молотый, обычный, пахучий. Наибольшее время в этом рецепте займет маринование мяса. Для этого мы нарежем говядину кусочками, небольшими. Жарить будем минут 5, да и китайцы традиционно едят палочками. Большие кусочки они палочками не подцепят. Нарезали, складываем это все в емкость. Затем добавим столовую ложку соевого соуса, столовую ложку шаосинского вина. Оно редкий гость в наших магазинах. Можете попробовать заменить на полусухое белое. Хотя того китайского колорита обычное вино не даст. И столовую ложку масла. Хорошенько вымешиваем это дело. И поставим в холодильник. Минут на 20. Но можно и дольше, хотя на ночь не желательно. Пока маринуется, подготовим остальные продукты. Создадим соус черный перечный, сладковато кислый, насыщенный восточными пряностями. Для этого смешаем столовую ложку масла, шаосинское вино, соус хайсин. Это сладковатый соус с кучей пряностей, популярный в Юго-Восточной Азии. Соевый соус, соли у нас не предусмотрено, и устричный соус. И, конечно, кетчуп. Неожиданно для старинного китайского рецепта, но кисленький томат в их кухне используют давно. И, конечно, черный перец. Найдите, чтобы как можно более пахучий, лучше свежемолотый. Он даст один из главных ароматов. Перемешали и отставили в сторонку. Очищаем сладкий перец. Нарезаем его полосками. Затем кубиками. Перец довольно частый гость в китайских рецептах. И не только острый. Нарежем зеленый лук. Тоненькими колечками. Красивый и нежный вкус зеленого лука. Любят его китайцы. Чеснок и имбирь нарежем маленькими кубиками. Эти два брата почти всегда везде в китайской кухне. Кубики очень небольшие, жарить будем быстро. Необходимо, чтобы они успели и запах со вкусом отдать, и себе немного оставить. Аромат чеснока и имбиря один из главных ароматов. Черед обычного лука. Нарезаем не характерно для нас, но характерно для китайской кухни лепестками. Они в процессе жарки выпрямятся в пластинки, сохранят больше сока в себе. Это основной способ нарезки в Китае. И один из основных ингредиентов – острый перец. Его тоже очищаем. Если хотите поострее, можете не чистить. Главная острота любого перца в его семечках. Нарезаем колечками потоньше. Минут 20 маринования мяса прошли, будем быстро жарить. В воке, в нем удобней, но можно в сковороде. Главное огонь максимальный. Я убираю для этого рассекатель комфортки. И часто мешать, почти постоянно. Прокаливаем масло в сковороде. У меня есть специальная жаропрочная щеточка. Можно ложкой, распределяя масло по всей поверхности. Сковорода прокалилась. Огонь гудит от мощи. Начинаем с мяса. Вываливаем его в вок. И периодически помешивая, чтобы поджаривалось. Но не подгорало, жарим. Минуты 2-3. За это время оно приобретет в основном поджаристую корочку. Аккуратно вынимаем. И туда же, где оно жарилось, высыпаем вок. Его будем мешать постоянно, иначе сгорит. Вок очень удобен для того, чтобы жарить на большом огне и постоянно перемешивать. Как будто создан для этого. Жарим 2-3 минуты. За это время лук и поджарится и не успеет стать мягким. То, что надо. Люблю такой лук. А еще он впитает в себя остатки соуса после жарки мяса. Затем добавляем острый перец. И жарим еще минуту. За это время он немного и поджарится, и форму сохранит. Мешаем не переставая. Добавляем остальные овощи. И обжариваем минуту. Они и запах дадут, и текстуру не потеряют. И завершение добавка мяса и соуса. По сути, все это будет прогреваться, а не жариться. Тем не менее, жарим пару минут, помешивая для равномерности прогрева. Выключаем огонь и сразу подаем горячущим. Посыпаем, конечно, кунжутом для красоты и привкуса. Блюдо довольно темное. Ароматище просто колоссально. Тут и запахи имбиря с чесноком, и черного перца, и пряностей соевых соусов. Прежде всего хайсины устричного. Они ведь на основе соевого соуса. – это одно семейство. Плюс благоухание почти свежих перцев и луков, которые не потеряли текстуру, будут похрустывать, добавляя свой вкус во все вышеперечисленное. Кстати, дозу лука можно и увеличить. Чаще всего это блюдо подают на табане. Порционные сковородки с дополнительной подушкой из лука, почти не прожаренного. Основа вкуса ненавязчивая кисло-сладкая. Острая благодаря черному перцу, и чили, но не чрезмерно. Можно, конечно, было и без чили, но это была бы уже не та говядина. Которая, кстати, по консистенции дорогого стейка. И вкус говяжий никуда не ушел на сторону. И она мягкая и нежная, пряная и сочная. Приятного аппетита! мань мань -чи. Что означает почти как приятного аппетита, но буквально кушайте медленно. А мы вас ждем в следующих выпусках. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!